Всем привет, Лойс, с вами Наганна. И наконец-то, ребята, у нас Голд. И это Голд открывает наш ЗЛП под номером 1. Нам сейчас конфирмарк и и Ньюска, поздоровайтесь. Всем привет. Где точка? В центре, На центре. Короче, ребята, сегодня хэллоуинские голды. Пожелаем мне удачи. Удачи. Позолотой подсади мне. Удачи. Подсади мне, я знаешь где? Я вот. Смотри. Да. Вот, едь сюда, назад, едь. Нога никакой. Я вообще я половину все вообще. Ребят, не знаю, попробую, короче, взять. Блин, Илхам берет. Почти все. Красава, Илхам. Поздравляем его со вторым взятым голдиком. Но мы, ребята, ждем следующего голда. Конечно же, ставим лайки за новый. У нас золотой ящик. С нами в конфет подключился Андрей. Поздоровайся. Здравствуйте. Так, ребят, где голд? Ребят, в центре. Ньюска, ты где? Я тебя подсажу. Я респаюсь около тыквы. Я около Ильхама, едь к нему. Вот я. Где Ильхам. Ой, давай я тебя подсажу, иди сюда. Давай. Где? Ладно, посадишь его? У меня хп мало. Давайте, А я не знаю, где еще голд будет. Он в центре. едь быстрее. Меня открыли под голдом. Ребят, можете его возьму. Давай. Голд еще один, Голд. двойная. Ньюска, Спасибо. поздравляю. Ребят, в Чё, центре. Пожалуйста. где голд, пацаны? В центре, в На центре. ребят. центре, около него. Ребят, двойная сирена ставим. Нагана я тебя подсажу, Окей. В Меня центре, слили. ребят, голд. Ребят, класс, двойная сирена. Короче, здесь текст фонды меня уже запомнились. Так, ребят, всем удачи. Где он? Он в центре. Он прямо рядом с точкой, вообще рядом. Меня мочит. Отодвинься, Марк. Ай, толкают. Летит А, уже. вон вижу, да. У меня аптеки нету, короче, я на мясо. Ой-ой-ой. Я не беру. Давай, Ильха. Кто возьмет? Берите. Я возьму. Блин, А, ребят. Опять. Короче, Перетирать. ребят, я был близко, но этот чувак уже берет не знаю какой голд. Но, ребят, думаю, все-таки возьму на Хэллоуин. Но мы, как всегда, ждем следующего голда. У нас золотой ящик. Так, мы нашли уже точку. Наган пацаешь? Блин, ага, не, погодьте, сейчас сам пытаюсь. Я там респаюсь. Вот смотри, вот я сзади. Где ты? А где точка? Давай, я на тебя, давай. Я на тебя. А на центре точка? Давай. Блин, тут нельзя. Можно. Где Нет. точка? А, да, вижу. Все, ладно. Это, блин, Лети. Меня сливают. меня слили. Наган, бери, давай, тащи. Вот это в гром сливайте. Давайте. Мама. Так, и, ребята, кто же у нас возьмет? И берет нас Илхам. опять Илхам. Поздравляем мы его, ждем следующего голда. У нас золотой ящик. Наконец-то мы дождались еще одного голда. Ребят, где? Центр. Где я сейчас? Так, где ты? А, да, вижу. А, вон вижу. Блин, гром выдает. Так. А где именно-то? А, вон где. Летит, что ли, уже? Все, давайте сливать. Убиваем всех. Так, ребят, пожелаем мне удачи. Все сливаем. Все, короче, я не буду. Походу, блин, слили. Ага, ну давай ты возьмешь. Ребят, Давай, мы Нагана, можем- давай. Моль Димас берет. Блин, мульт Супер Димас, короче, И его ребят. убили. Да, блин, ближе я был к голду. Ну ладно, ребят, в принципе, у нас впереди еще очень много голдов. Я Нам всех нужно, как слил. всегда, следующего оповещения о золотом ящике. Так, где пацаны? На вышке нету. Значит, это центр. Я за центр поеду. Где? Так, надо в аптеку. Центра нету. Есть центр. Есть центр. Где? Центр? А, вот вижу, ага. Я сейчас всех сливать буду, Подсадка, короче. Денчик, Нагибатор подсадка. оставь. Денчик, подсадка. Оставь нагибатор, не бери, ок. Ставил я. Ну, давай, я сливаю хорошо колесо. Ой, меня сливают. Все, давайте, пацаны. Я вас буду сливать. Меня слили, короче. Ребят, я беру. Давай, Денчик, Наган давай. берет. Красава. Наган берет. Блин! И кто же берет? Петру, Петру, опять. ребят, какой он голд, короче, уже берет, я не знаю, ребят. Второй. Не знаю, конечно, как я же взял. Печалька, но мы ждем, как всегда, следующего голда. Ящик, пацаны, где? Не знаю, я хз. Двойная сирена. Двойная, капец. Ребят, вы на холме есть, мне кажется. Я пойду посмотрю.
На центре сейчас скажу, есть или нет. Да, на центре один. Второй на центре, они близко очень. Да? Сын, у нас тоже голд. Реально, У нас тоже блин. голд. Опять? Короче, ребята, А я на желаю всем холм удачи. поехал. А где именно? На центре, на центре. Мне громы сливают. Падает. 2 голда сразу падают. А, вон вижу. Да вот эти, блин, а. Беру. Как? Тимбер взял. Блин, ребят. Тимбера не поздравляем, Тимбера не Короче, поздравляем. ребят, опять пропустил двойную серию, но не знаю, я прям очень и очень близко был. Это, Нагана. по-моему, в моем ЗЛП вторая двойная сирена, но мы, как всегда, ждем следующего страшного оповещения о золотом ящик. С нами чат конфиг, короче, полная конфа, все поздоровайтесь. Здравствуйте. Всем привет. Ребят, где гол? Центр Где чек. голд второй? Мне кажется, центр. Нет, нет, на центре нету. Ребят, центр. Походу. Где? О, Нагана, здравствуй. А, все, вижу. Там, вижу. Вот. Слей меня бегом, я сзади вот. Слей. Спасибо. Че меня палец смока? Так, пацаны, Ребят, я не знаю, я не возьму, меня как всегда сливают. И кого... Ну, крутой танкист берет, смотрите. Да, конечно, поздравляем мы крутого танкиста. я почти успел, пацаны. Слили из-под голда. Ребят, может хотя бы я один голд и возьму. А мы ждем следующего. Золотой ящик, пацаны, где? Не знаю. Я только что резкнулся. Блэксах, чекни остров. Ой, Ага. чекни центр. А Центр? тут он всегда на центре падает, только в разных местах. В центре есть? Центр. Понятно. Чек нету. Центр нету. На подъеме есть, на подъеме. Отвечаешь, нету. А нет, центр, там вон все толпятся. Где центр? Вон там вот. Да где я не вижу? Там где гол? О, да, бы сделал. Вон он! Он Да. на подъеме! Я же говорил на выше. Дебил, Блэксах! Я звонку получил. Короче, золотой ящик, так где, пацаны? Макс, где ты? На центре точно. Во, Блэксаха я вижу. Но мы не успеем, так что... Полетит уже? Нет. Меня сливает фриз. Зараза. Все, у меня уже аптечки больше нет. Ну, хан тебя убить? Нет, у меня полная Где жопа. именно? Хантера смоку, мечи Хантера смоку. А, вот он. Падает. Меня слили, блин. Я беру, Блэксах пацаны. берет. Нет. Давай. Слили. Кто? Тоже слили. Пусть Меня так. слили. Поздравлять. А нет, А фриза мы слили. поздравляем Артсак Даву. Короче, ребят, вообще полный голдопад на 10 фондах. Но мы ждем следующего. Золотой ящик, пацаны, где? Чекаю центр. Тебе надо наверх ехать, чувак. Да у меня 0 хп. Центр. Центр? Центр. Да. На Мар, слей бегом. Пофигу. Го подсадку, едь куда-нибудь Мы к не ближайшему. успеем. Успеем. Не успеем. Потом. Окей, ладно. Да фриз, блин, фу, его слили. Меня слили! Урод рельса! Дебил, блин. Всех сливают. Пацаны, может я возьму? Давай, бери Нагана. Бери, всех сливают. Да, ребят, Красава. да ладно. Амиг, ребят, первый гол по ЗЛП. Еле-еле взял. Короче, ребят, ждем следующего. То ящик, да, ребят, в центре. Наконец дождались еще одного голда. Илхам тебя не сливать, да? Да, не. Да, не. Илхам подсадку. Где? Вот, Вот. видишь, Давай, где подсадку. Где ты? У меня рядом рез. Давай Денчика подсадишь и все. Давай, где ты, Денчик? Да ладно, без подсадки, пацаны. Подожди, пацаны, а где Голдик? А Вот он он. это где справа? Около Он меня, боковик да, вообще. Блэк Саха. Скажу, когда летит. Мамонт, Летит. Мамонт. Летит, да? Мамонт взял. Нет, Не, Блэк Саха. никто не взял. Нет, до меня не Блин, толкали. ребят, короче, мегапик был, и я мог взять, и Блэксаха. Вот если бы не этот хорек. люди, это читер. А мне, нет, меня еще мульт. Это читер. Он, короче, Он знаете, что? нормально проехал. Нет, Ладно, у него ждем спи- следующего, ребят, вообще полный голдопад. Илхам, ты видишь, да, где? Где ты? Я уже... Не, около тебя прям. Где? Он опять в боковинке. Илхам, вот так, Илхам. Да, вот где видишь Мамонта и Изида? Да, Только вижу. дальше Мамонта и Изида. Вон там. Да, я знаю, где голд, а я хотел тебя подсадить. Ну ладно. О, здесь по прямой поедем.
Слушайте, а где голдик? А, вон, вижу. В центре. Летит? Да. Желаем А эти всем удачи. они подсаживаются в этот. Ребят, Надо я туда беру. просочиться. Давай, бери Нагана. Давай. Да, ребят. Да, Спасибо, ребят, короче, поздравляю. второй мой взятый уже в этом раунде голд. Ну, а мы ждем, как всегда, следующего. Поздравляю. Пацаны опять в центре. Да? Где? Центр, да? Меня пинают люди. Меня опять смог отдают. Илхам. Здравствуй. В том же месте, походу. А, Да, не, ну да, Подожди, типа, он стой. тоже как-то на... Ты чё мне рельсу чуть не дал? Я хотел подсадкой. Ты не залезешь на меня. Блин, Ты мне ребят, мешаешь. такой резнулся, А, нет. Давай с мостика, давай с заборчика, Марк. Ну да. И Вот назад. я сзади. Ладно, пофиг. Не получится. Давай так просто. Да получится, Марк. Не у- Потом, на следующем году. Не А вон получится. летит. Летит? Сах, блин. Давай, ливай всех, я с ДДшки тоже ливаю. О, Марк берет. Марк, молодец. нифига, ребят, это был вообще мега эпик. Короче, ребят, полный голдова, ставим лайки за новый ЗЛП, а мы ждем, как всегда, следующего получения о золотом. Голд на золотой ящик, ребят, в центре точка. Голдик, Марк подсадишь. Ой, А где ты? Марк, сорян. Я Вика Фриза сливаю. Аптечку оставь мне. А, пацаны, где голд? На В центре центре, в наверху. центре. Там, знаешь, как типа как... блин, я не знаю, как тебе объяснить, но он в центре. Где ты, Макс? Где ты, Макс? Вон я тебя вижу, Макс. У меня зеленый экран. Ай, Все, ладно. все пролагалось. Давай быстрее, успеешь? Вот, Вот вот здесь. так вот можно подсадиться, видишь, как я? Мы не успеем, короче. Марк, я сейчас подсажусь, смотри. Блин, залагало. Чёрт, меня слили из-за лагов. Да, я ненавижу. Я же аптечку использовал. Короче, кого мы То будем же самое поздравлять? фигня только что. А кто там такой мощный, что аж Короче, аптека мы не помогает? поздравляем генерал-лейтенант 1-3-2-0-5, но мы, как всегда, ждем следующего. Это Да. жил- Пацаны, центр или где? Центр. Ты Да, нашел где точку ты, прям? Макс? Да, Макс, где? Я наверху. А где именно? Вот, Хам, а Марк, где я именно? Где, Макс? В центре? Точно центр? Макс, да где ты? Нет, не именно в центре. Вот здесь вот. Вот здесь. Здесь голд? Да, вот здесь. Я на РХП, Марк. Я всем показал, блин. И я Скажешь, еду. когда- я скажу, Марк. как. Летит. Летит? Да. Не толкайся, блин, Макс. Есть, Марк, есть, бери. Не возьму, у меня пол хп. Все, слили меня. Ребят, я беру. Блин! Как Пет- Петру взял? Капец, это Жесть, все. ребят, Петру... Я, короче, вообще, блин... Гол, Гол, двойная, гол, ребята! да. Ребят, короче, ставим лайки. Это уже, по-моему, ЗЛП третья двойная Чекните сирена. центр бегом. Центр, Я поеду. центр. Вот центр. Го подсадку, Марк. Давай, залезай. А давайте Марк, трипл как- подсадку просто сейчас. стой тут, ок, Марк. Как полетит, я скажу, ладно? Хорошо. Давайте трипл подсадку. Нет. Не надо. Я Денчика подсажу, потому что у него золотой сейчас. Да, спасибо большое. Я скажу, когда это. Двойная сирена, ребят, ставим лайки. Блэксах не надо, пожалуйста. Не надо, пожалуйста, Блэксак. Я тебя потом подсажу. Летит. окей? А давай Денчик на верхний ярус. Уйди, Блэксаха. Все, подожди. Блин, Сорян. давай. Меня слили. Денчик в толкаче. Я типа сейчас помешал. Капец. блин. Спасибо, короче, Блэксаха вообще краб полный. Там- Я у нас там щас- они если тоже еще подсадку раз удалю мутили. с конфы, но мы, Да не ребят, надо. ждем еще одного золотой ящик. Пацаны, где? Не знаю. Я На чекну. центре. На центре? Ага. Меня сливают. Я маму Андегрону, короче, сливаю. Жесть, Где- короче, пожелаем всем где- удачи. где- А где где? именно на центре? Тут, где я. А где ты? Марк, ты где? У меня хп мало. А вот я тебя нашел, Марк. Стой. Точно мало хп, аптек 0? Есть, 5. Дай подсадку. Давай, залезай. У тебя хотели подсадиться в Летит. фриз. Летит? Давай. Блин, меня слили. Я, может, возьму. Кто берет? Почти что? Блин, Петру! опять Как? Петру! На викинг. Ребят, блин, короче, и вот из-за этих вот могил, вот, блин, я не смог проехать. Опять, какой Петр уже берет гол? Что это? Третий подряд. Вообще жесть. Ладно, короче, ребята, мы ждем, как всегда, следующего золотого. Слейте меня, И, слей, ребят, слей, не- слей, Не слей, прошло, как, я не знаю, 5 секунд, еще один гол. А где он? Сколько я тебе сливать-то буду? Все. Вверх надо чекнуть быстро. Да. Чекните вверх быстро. Вы... Центр. Центр, Окей. Вроде центр. Ну, потому что там людей. Да, центр. Да, центр. Ой, Денчик, ты далеко от меня подсадил бы. Блин, Улхан, Марк, подсадку, бежи, Марк, подсадку бегом. Едь вот сюда вот. Не успеем. Успеем. Летит. Ну, давай. Летит? Летит уже. Давай.
Я уткнулся в какую-то... Да мы бы успели, Марк, что ты не успеем? Давай, Денчик, давай. Давай, Да. Да, бери, Давай. бери, толкаем. Денчик. Да, ребят! Поздравляю, короче, меня Я уже всех взял с собой убил, 3-й голд. Ребят, так, в общем, взял бы Мамонт Гром, отвечаю. Я его слил. Еле-еле. Ладно, короче, ребят, мы ждем следующего золотого ящика. Голд на золотой ящик. Так, значит, конфа, поздоровайтесь. Всем привет. Здравствуйте всем. Ребят, в центре голд. Центр, да. Марк, Где ты, давай, Макс, где ты? Еду на Блэксаха неделе. я сзади, твоя подсадка, Блэксаха сзади. Да, Голд там далеко, вот возле Марка успеть можно еще. Я прям около тебя был. Ладно, Марк, подъедь сюда, бегом вот так вот подсадимся. Че А, ты тупишь? Не Мы тупи, успеем бегом. так. Успеем, давай, бегом. А ты ровно подсадишься? Да, все, поехали. Ну, Марк, что ты за рак, а? Даже А, не можешь летит. меня удержать. нормально я все держу? Где он вообще летит? А вот где. Меня слили? Стреляй Мамонта Грома, Мамонта Опять Грома Петру слил. берет. Да как он может? Я его дотолкал прям. Как он берет, ребят? Я не понимаю. Это, Ну короче, ладно, вообще поздравляем. полностью Поздравляем. жесть. Ладно, короче, ребят, мы ждем следующего ящик. Так, типа, не в высокий подъем. Мгм, Марк посадку должен. Где? На центре хоть как. Где центр? А где этот Блэксаха? Блин, меня сливают. Иди сюда. Ты что меня бьешь, дурачок? Прости, Пацаны, прости. где гол? Центр? Да, центр, Да, вот иди в том же самом месте, да, дикожига тупая. Давай быстрее, ну Давай не тут. отсюда, бегом, давай, Марк. Давай. Только сейчас аккуратнее, ладно, меня вези. Давай, поехали. Стой, остановись, поехали. Гол, пацаны, двойная! Меня слили на этом. Пошли туда ловить, Где, ладно, пофиг. пацаны? На центре нету, походу. Ребят, Центр походу подъем должен. высокий. Самый высокий? На холме, походу. Или я с метро лечу на холм. Вот, не дай бог, не на холме, у меня бомбанет, я не поеду. Ребят, центр или холм? Холм, чекаю. Есть? Холм, пацаны, дайте мне ПЖ, мне, Ну, хорошо. мне Блэксаха, пожалуйста. Ладно, Я еще Блэксаха только бери, сегодня один. Блэксаха бери. Какой-то... О, давайте Давайте попонтуемся. постоим, давайте Давайте постоим. постоим, попонтуемся. Лол. Смотри, Не не берите, а мне Блэксаха отдаем. берет, ок, пацаны. Окей, да, всё, Едет, подожди. едет, Блэксах, стой. Да бери. не бери. Давай. Бери. Давай. Красава. Спасибо. Поздравляем, короче, Блэксаху. Офигеть. Поздравляю. Скринил. Попонтулись. Я ж тебе, я говорил, что я Ванга, я говорил, что будет здесь. Да, кстати. Ладно, ребят, короче, это уже Спасибо. 4-я двойная серия на моем ЗЛП. Это И люди, будет я самый, Ванга, самый эпичный ЗЛП. Короче, мой будет под номером 3. Но мы, ребята, ждем, как всегда, следующего золотого. Слышите, как звук падает? Да. Я чуть не умер. Ребят, на Ведь холме? слышите как звук? Ладно, всё. Да, я у себя На слушаю. холме есть? Нет, Нету. центр. Центр, окей. Ребята, Да, желаем нам подсадка, удачи. Ребят, подсадка. слышали, как устрашающая сирена? А где А именно? Я не знаю. Центр, А, походу. центр, да, центр. Полный центр? Ну, браво, боковина. А, да, вижу. И где? А Это- вот я... Я даже знаю, как Летит. Летит, где? А, вот я вижу. Александр возьмет, пацаны. Сливаем. Слили его. Давай. Еще один Воу, двойная! Забыл. Этот взял. Красава! Где еще Молодец. один? Марк, я тебе прям за секунду слил. Походу, Пацаны, центр, наверху. ребят, центр. Думаешь? Короче, да, ставим лайк за двойную сирену. Чека. Я взял. Пипец, у меня 0 хп было. Я тебе слил, кстати, Марк. за секунду. Подсадка, Макс, подсадка. Я сзади. Да мне мочит фриз тупой. Я его слил. Дай ты Молодец, сюда, ты. Дашь. Сорян, подсадку сейчас еду, бегом. Бегом. Сейчас лишь бы не зараковать. Зараковал. Ладно. Летит. Летит, да? Да. Едем. Мочим всех. Пацаны, я беру. Давай, Денчик, давай. Блин, меня слили. Короче, оба. Стулку возьмет, стул. Стоит, нет. Outlast, Outlast. короче, берет. Короче, Опять. ребят, это уже, по-моему, моя 5-я двойная сирена, короче, на нашей карте. Но мы, как всегда, ждем следующего на золотой ящик. Ребят, сейчас услышали, какая сирена. Ребят, А где? Центр, чекните, я поехал наверх. Сейчас наверх поеду. Ребят, центр, нет? центр. Ага, центр вижу. Прям чисто Марк, по центру. подсадку. Марк, ты где? Я не знаю. Желаем Я вам всем возвратился. удачи. Марк, подсадочку, ПЖ. Давай, ты где?
Марк, я сзади, с этого, с Давай, давай, давай. Прибыла Россия. Давай, быстрее. Падает! Не успеет. Марк. Не успеем. Ребят, да, ребят, беру, короче, свой Подсадка. 4-й голди. Кстати, а где ваша подсадка была? Мы он упал. Мне скинул. Ну ладно, ребят, с тем, конечно, мы следующего? следующего голд на золотой ящик, пацаны, где? Так ржет пипец. Чекаю центр, еду наверх. Центр. Центр? Возле аптеки пятишь. Да, вижу. Да смог, Ага, Александр, понял. не бей. Мне Пацаны, рельсы всем дали. удачи. Меня бьют, блин, пипец они. Я уже Александр следующий. покинул бой, пацаны, на голде. Школьники. Пацаны, скажете, когда летит ок? Ох. У меня там респ, я не успею, наверное. Летит. Ага, ща. Пожелаем всем удачи. Тут все так едут. Илхам, бери. О, я залагал на... Опять Илхам взял. Короче, ребят, поздравляем Илхама. Но мы ждем следующего. Голд, Сейчас будет золотой ящик. Центр чекаю. У меня все Центр. Центр. 0 хп. Наган, слей бегом. У меня все залагали. Наган, слей. Все, спасибо, не надо. Все, у меня все танки залагали. Марк, подсадку. У меня залагало, какая нафиг подсадка? Пожелаем всем удачи. Все, этот голд не мой, меня слили тем более. Летит? Нет. Нет еще. Ты чё такое? Чуть там на изи прям на голде стоит. А где? Летит. Я в полуминусе! Да пипец, как? Текстуры тупые, блин. Пацаны, может, я возьму? Давай, Дэн. Либо я, либо Нагана. Беру я. Да, Блэксаху взял, блин. Ладно, короче, поздравляем мы Блэксаху. Но мы ждем всегда, как всегда, следующего золотого ящик. Пацаны, нет, Можно мне, пожалуйста? Мне, я не Кто брал. возьмет? Ты не брал? Давайте просто постоим. Пожалуйста, можно мне Марк? Хорошо. Только Ладно, ты стой, ничего, попонтуемся. Подожди, Не попонтуемся, пацаны. берите, Сейчас. пацаны. Дайте мне аптека откадашься, дайте я проеду. Нет, дай мне, пожалуйста, пацаны. Да ничего даем, да. Давайте попонтуемся, дай Ребята, мне давайте Вот, рикошет. едет один. Давайте я его не подпущу. Давайте Слева, заскринимся. Все. Все, ребят, конечно, поздравляем меня все в личку. Я уже 5-й голос за ЛП. Ну, а мы ждем, как Найти всегда, раки на центре следующего. Ну что ж, дорогие друзья, а я получаю звание генерал-майор. Смотрите, я, короче, реснулся на острове, ребят. И да, дорогие друзья, получаю я званочку. Но, дорогие друзья, наш ЗЛП, возможно, подходит к концу. Если будут голды, я, конечно же, заскриню. Ну, а мы, ребят, как всегда, ждем золотого ящичка. И поздравляем, конечно, меня в комментарии. Love is